Почему так тревожно гудит этот ветер? Потому что ни брат никому и не сват. Он все тот же, точь-в-точь в этот вечер, как вчера, как полвека, полжизни назад. Потому что, как музыка, небо и море, он все тот же в волнующей мгле. То ли бурю несет, то ли гнев, то ли горе, как до нас, как при нас, как без нас на земле. Небесам и забытым сказаниям ровесник, он в калитки и в окна пытается влезть, словно посланный кем-то, свихнувшийся вестник, никому не сумевший вручить свою весть.